В лечении больных помогает антиковидная плазма. У доноров с антителами COVID-19 ее принимают в республиканской станции переливания крови. Такой биоматериал в период пандемии на вес золота. Антиковидная плазма не только помогает в лечении пациентов с новой коронавирусной инфекцией, но и применяется при производстве лекарственных препаратов. Кто может стать героем и спасти не одну жизнь, расскажет Наталья Юрина. 6 миллиардов было на планете, когда появился вирус. Этот вирус уничтожил 90% людей, то есть 5,5 миллиарда человек мертвы, истекли кровью, погибли, умерли. У 1% иммунитет. За 1% будущее всего человечества. Вирусы и эпидемии давно стали основой сюжетов фильмов, когда человек с абсолютным иммунитетом остается один на один с полчищами заболевших. В современных реалиях во время пандемии стать героями могут люди, переболевшие ковидом или сделавшие вакцину. Те, у кого в крови есть антитела. Среди них и Иван Феоктистов. В начале июля привился вторым компонентом. Спустя месяц сдал кровь. Результат показал титр антител 1 к 800. Предыдущий раз, когда я сдавал также кровь, работники центра попросили разрешения сделать результат анализа на антитела, и, соответственно, он был достаточно большой. Я регулярно, сдаю кровь, сдаю плазму, поэтому, видимо, наверное, это большой плюс, что есть антитела в таком количестве, чем я могу помочь остальным нуждающимся в данном. В день в Республиканский банк крови поступает от 2 до 4 литров антиковидной плазмы. Со временем запасы обновятся до 100%. Пока же в учреждении формируют резерв биоматериала, отправляют важный компонент в красные зоны. Обычной плазме нужен карантин в 4 месяца для выявления возможных заболеваний донора. В случае острой потребности материала на станции переливания используют специальное оборудование. Этот аппарат Миросол для инактивации патогенов в компонентах крови. Также еще один аппарат у нас есть, Церус, также служит для инактивации патогенов в компонентах крови. Как правило, чаще мы используем для инактивации плазмы и тромбоцитного концентрата. Он нас очень выручает именно сейчас, когда необходима антиковидная плазма, потому что у нас нет времени на карантинизацию ее, то есть мы ее не выдерживаем 120 дней, а, соответственно, сразу инактивируем и выдаем в лечебное учреждение. ВОЗ уже оценили эффективность использования плазмы с антителами ковиду. По предварительным данным, плазма наиболее эффективна при средней тяжести заболевания. Процедура помогает пациентам с недостаточностью собственного иммунного ответа. Посторонние антитела приходят на подмогу, помогают быстрее справиться с вирусом. Процесс забора антиковидной плазмы ничем не отличается от обычного. На заполнение документов, осмотр и донацию уйдет около часа. Сегодняшний день технологии позволяют проводить скрининг донорской крови и определять уровень антител к SARS-CoV-2. Действительно, люди, которые прошли вакцинацию, мы видим, что есть определенный, у некоторых доноров есть определенный высокий титр антител. Конечно, мы можем работать с такой сегодня плазмой и проводить патоген-редукцию и выдавать ее пациентам. То есть проводить определенные технологии. И можем создавать запасы в карантине для того, для производства лекарственных препаратов. Стать донором антиковидной плазмы могут сыктывкарцы, переболевшие или прошедшие вакцинацию, имеющие антитела к коронавирусу. Главное – выждать время. С момента заболевания должно пройти не менее полугода, после вакцинации – месяц. Принимают доноров на республиканской станции переливания крови по будням до полудня. Наталья Юрина, Роман Бровиков, телеканал Юрган.